Начинал я в гараже. Гараж был свой, слава богу, не арендованный и обходился по большому счету копейки. Электроэнергия каждый месяц и местовое, по-моему, 15 евро в год ежегодно было. То есть, по большому счету, это копейки. Из месяца в месяц больше 20 евро счета за электроэнергию я не видел. В один месяц просто реально там было отопление, электроэнергия плюс сварка, много набежало. Все было бы ничего, но была одна проблема. Гараж был, к сожалению, не только моим. И то машина поломается, а машин у нас в семье было достаточно много, то обслуживание надо сделать, то какую-то мебель привезли на хранение, то еще что-то. И каждый раз, прежде чем начать работать, я сначала убирал все, выталкивал машину, если она там стояла, или прицеп, или еще что-то, убирал эту мебель и как-то теснился, как-то пытался с этим справиться. А еще, ко всему прочему, я занимался сваркой, кому-то то мангал сделать, то еще там, гриль сделать, какие-то мелочи. И вы понимаете, что сочленять дерево со сваркой, это было достаточно пожароопасно. Так и родилась у меня идея аренды своего помещения. И к тому же времени я уже начал выходить на определенное количество заказов и мог себе это позволить. Если у вас нет своего гаража и вы думаете арендовать, считайте сразу. Аренда гаража добавляется к расчетам, которые я говорил. Понятно, что в каждой стране будет по-разному. У кого-то аренда дешевле, у кого-то аренда дороже. Я возьму среднюю аренду, которая у нас здесь есть в Эстонии, в, так скажем, периферийных частях страны, не в столице. Это порядка 200 евро в месяц. Может быть где-то меньше, может быть где-то больше, но 200 евро в месяц. А теперь посчитайте экономику. 200 евро аренда. Умножайте на 12 месяцев, вы получаете 2500. Добавляйте электроэнергию и получаете 3000. С одной стороны, это немного, с другой стороны, это уже солидная сумма. А добавить еще сюда какую-то логистику, доехать, дойти, если оно не близко, отопление, которого в гаражах зачастую нет, проблемы с влажностью и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. И вы понимаете, что в итоге, возможно, это и не лучший вариант. Далее. Если у вас свой гараж в своем дворе, наверное, это оптимальный вариант, и с него стоило бы начать. Как многие начинают с балконов, как многие начинают с уголка дома, как многие начинают с каких-то хозпомещений в ваших многоквартирных домах, которые могут вам временно дать ваши председатели или лица, управляющие вашим домом. Это хороший вариант для старта, но нужно понимать, что когда-то это закончится. И далее я объясню почему. И, естественно, есть вариант выхода на маленькую студию. Маленькая студия – это уже аренда. Аренда, и не просто аренда гаража, а аренда помещения, которое могло бы давать вам максимум удобств при минимуме объема пространства. Что такое маленькая студия? Маленькая студия зачастую это помещение внутри каких-то полуофисных зданий, полупроизводственных зданий, где сдается небольшое пространство, 15-30 квадратных метров за небольшие деньги. Зачастую это стоимость от 60 до 200 евро в зависимости от того, в каком комплексе расположено, какие условия, на каком этаже и так далее. Возьмем в среднем в районе 140 евро за 20 метров квадратных. Это будет нормальная, адекватная цена, даже с учетом того, что мы добавим еще 10 евро на электроэнергию, особенно для таких маленьких производств, как швейное производство, или вы занимаетесь изготовлением наклеек, принтов или каких-нибудь уникальных вещей, связанных с тем, чтобы что-то распечатать. Допустим, у вас 3D-принтер, и вы занимаетесь творчеством вместе с 3D-принтером, и так далее, и так далее, и так далее. И здесь математика выходит немного другая. 140-150 евро в месяц мы получаем не так много, в районе 1500-2000 тысячи в год, и эти 1500-2000 тысячи в год приносят вам максимальное удобство. Почему? Потому что зачастую такие помещения, они отапливаемые, туда приходит уборщица, или, по крайней мере, рядом с вами убирают. Кто-то вывозит мусор, вы можете выбросить ваш мусор в контейнеры, которые есть уже в этом помещении. То есть удобств достаточно много по сравнению с помещением, которое бы, так скажем, было бы не вашим или бесплатно не вашим какое-то время, все равно вам какие-то вещи надо было бы делать в гараже или хозбыт-помещении вашего многоквартирного дома. Итого, 20-30 метров квадратных для небольшого крафта, для производства ваших изделий
принципе, это хорошо тогда, когда вы не сильно шумите и не мешаете вокруг вас офисным сотрудникам или другим производствам, потому что зачастую ставят условия такие, чтобы не было шума. И, в принципе, достаточно хорошо вы будете уживаться какое-то время, а может быть даже и больше, года, 2 и 3. Почему? Потому что вам будет хватать, у вас логистика будет настроена достаточно хорошо, а если есть рядом возможность арендовать дополнительное помещение для склада или для установки дополнительного оборудования, вы будете стараться разместиться рядом, если вам позволяет ваше производство. Ну и хотелось бы поговорить о том, что такое мастерская для, ну, так скажем, более шумного производства, как у меня, да, столярная мастерская или мастерская, которая занимается фрезерованием, чеканкой, чем-нибудь таким, которое постоянно шумит. Скажу честно, отталкиваясь от своего опыта, что помещение нужно искать больше 50 квадратных метров. Объясню почему. Потому что особенно те крафтеры, которые начнут с гаража, они в определенный момент поймут, что им нужен второй гараж. И, пожалуйста, не делайте ошибку. Если вы задумываетесь арендовать второй гараж, арендовав до этого первый, посчитайте, пожалуйста, математику. Скорее всего, вам будет выгодно арендовать помещение большего объема в каком-нибудь промышленном комплексе. Это будет лучше, это будет удобней, и зачастую там будет теплее, чем в ваших гаражах. Ну, по крайней мере, для нас в Эстонии это очень актуально. Итого, момент, когда нужно переходить на отдельное помещение, вам придется. Вы начнете уставать топить гараж, вы устанете от плохой логистики. Приехал, уехал, пришел, ушел, вышел, зашел из помещения в помещение. Это вас будет доставать. Если вы начали работать дома, то начнут уставать ваши домашние. Начнут уставать от шума, от того, что где-то что-то не так лежит, от того, что вы занимаете пространство под складирование изделий или материалов, или того и другого, от того, что вы занимаете кухню. Поверьте, это будет. У меня совет простой. Прежде всего, когда вы видите, что вы начинаете упираться в помещение, ищите его и думайте, сколько бы вам было бы оптимально пространство в аренду. И добавляйте к этому всего лишь 10-15%. То есть, если вы видите, что вам бы хватило вашей одной комнаты, которая 20 квадратных метров, ищите комнату 25 квадратных метров. Добавьте 10%, получите 22, округлите до 25, это будет оптимально. Второе. Ищите то, что ближе к вашему дому. Максимально близко и удобно добираться. Если добираться очень тяжело, долго и неудобно, вас это будет демотивировать. Поначалу вы будете приезжать, даже тратя час дороги туда, час дороги обратно. Эти 2 часа поездок вас будут выматывать очень сильно. Лучше найти помещение рядом, пускай оно будет чуть-чуть дороже и может быть чуть-чуть меньше, чем вы будете тратить 2 часа времени не на производство, не на обдумывание планов, не для генерации идей, а для того, чтобы добраться домой. Это реально будет вас демотивировать, и в какой-то определенный момент вы откажетесь от этого помещения или, не дай бог, бросите свой крафт. Поэтому, когда вы прыгнули в кроссовки, накинули куртку, через 5, 10, 15 минут прибежали в мастерскую, это лучше, чем добираться туда какой-то час-два. Бюджет ищите, естественно, до 200 евро в месяц. Для старта это было бы оптимально, и если есть возможность начать из маленькой студии, то лучше искать маленькую студию, это всегда возможно найти в вашем городе, городке, поселке. Такие помещения реально есть, и их больше, чем производственных помещений. Ну и для производства со станками нужно 50 квадратных метров, это минимум. Помещение, это не только аренда. И здесь считайте внимательно, потому что зачастую аренда помещения тянет за собой дополнительную проводку, может быть, поменять какие-то лампочки, светильники или какие-то вещи, которые вас не будут устраивать, вплоть до замка на двери. Зачастую арендодатели оставляют это на откуп вам. Ну и понимайте, что для производства со станками я арендую помещение около 100 квадратных метров, вам, может быть, нужно будет меньше, но исходите из того, что
вам нужно определенный объем, добавьте к нему 10%. 10% это тот минимум, который вы всегда можете использовать в критический момент под складирование материалов, под складирование продукции или под организацию вашей офисной зоны. Это всегда правильное решение закладывать плюс 10%. Что в итоге? Первый этап. Мы начинаем дома или в своем гараже бесплатно, ну или почти бесплатно, проверяем себя, нарабатываем первые заказы и потихоньку приходим к тому, что нам в какой-то момент понадобится доступное помещение. Маленькое, удобное, доступное, теплое. Это второй этап. Третий этап. Полноценная мастерская. Да, когда объемы заказов будут это оправдывать, или когда вы морально готовы к тому, что вам нужна мастерская на перспективу, вы будете искать ее, и вы найдете подходящее помещение из всех тех параметров, которые я сказал: удаленность, удобство, отопление, логистика и так далее. И я хочу сказать, вот этот моральный комфорт, который вы покупаете арендой помещения, это не роскошь. Когда вам тепло, когда вам удобно, когда вам никто не мешает, никто не назидает, лишний раз никто не задает вопросы и не подсматривает, вам всегда удобней заниматься своим крафтом. А особенно тогда, когда вы начнете нанимать людей в помощь, или когда у вас появятся ваши помощники из числа ваших друзей или родственников, вам будет всегда комфортнее находиться в своем помещении и давать им доступ туда для помощи. Это все влияет на вашу производительность, это влияет на ваше качество, влияет на то, как вы делаете, почему, сколько. Это влияет на ваше время, это влияет на то, сколько заказов одновременно вы можете выполнять и насколько они вариативны. Я это чувствую каждый день. Каждый день я могу переключаться от заказа к заказу, а особенно, когда их выходит сразу несколько, и нужно производить и одно, и второе, и третье, и вам не надо переставлять лишний раз станки, вещи, перемещать, складировать. Вы просто оставили это здесь, переключились. Особенно, когда вы работаете один, вам надо быть человеком-оркестром, и вы это прекрасно знаете. В заключение хочу всем пожелать удачного выбора помещения и исходить из своих финансовых возможностей, из того, что вам доступно сейчас, из того, насколько это близко к вашему дому, ну, а остальное приложится. Если видео вам зашло, ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал и до новых встреч!